Все очень просто. Для начала необходимо хорошо промыть апельсин и вытереть насухо. Середину ароматного полезного апельсина я аккуратно вырезаю. Кожуру внизу я оставляю, чтобы сок не выливался. Затем я добавляю 1 столовую ложку меда. В мед я добавляю гвоздику и настаиваю 3-4 дня. Мед приобретает невероятный аромат. Ну а полезные свойства гвоздики знает каждый. И добавляю 1 чайную ложку сушеного тимьяна. Тимьян с древности применяют в кулинарии и медицине, используя его как лечебное и профилактическое средство при разных заболеваниях. Срезанной верхушкой я накрываю апельсин и оставляю при комнатной температуре на 2 часа. Ну а если вам попадется очень сочный апельсин, лучше поместить его в глубокую посуду. Через 2 часа ароматный полезный апельсиновый сок с витамином С, с тимьяном и медом я процеживаю через сито. Прижимайте хорошо апельсин и выжимаете весь апельсиновый сок. Такое средство я принимаю 3 раза в день по 1 столовой ложке. А еще вместо тимьяна вы можете добавить пол чайной ложки сушеного имбиря. А также в мед я добавляю свежий имбирь и настаиваю минимум 2 часа. Или добавить 1 чайную ложку цедры лимона, ведь именно в ней содержатся все полезные эфирные масла. Я получаю позитивные комментарии. Огромное вам спасибо. Если мое видео приносит радость людям, это самая высокая оценка моей работы. Пробуйте, будьте здоровы, берегите себя и близких.